Мы поговорим немножко о лидерстве, и я заранее говорю о том, что когда мы говорим о служении, и когда мы говорим о лидерстве, давайте я скажу сразу о том, что наша задача сегодня сказать, ну, как бы, божественные стандарты, поговорить о тех моментах, которые важны для понимания в целом. Я допускаю эту мысль, что проходя каждый из нас свой этап жизненного служения, мы можем где-то быть на ну скажем, на переходном этапе. И может быть какие-то вещи прямо сейчас будут сложно тобой восприниматься, но я хочу, чтобы ты понимал реально. Есть сезон в физическом мире, есть сезоны в нашей физической жизни, есть сезоны в духовной жизни и есть сезоны в церкви. И если ты перепутаешь одно с другим, может быть, на каком-то этапе это и не очень страшно. Но если ты подумаешь, что ну, среди январского мороза можно прогуляться так, как бы ты был одет, там, скажем, в середине июля, то, по крайней мере, ну, могут быть такие дни в январе, не гарантированно, когда это не подойдет. И очень будет некомфортно. И это может родить последствия, которые могут повлиять на твое здоровье и причинить тебе много неудобств. Ну, я говорю о вещах, которые, ну, скажем, могут случиться в физическом мире очевидно. Но так же самое есть в духовном мире вещи или периоды, которые мы проходим. И если мы не разобрались, где именно мы сейчас находимся как церковь, как служение, как христианин, и мы ведем себя не так, как подобает в этом возрасте, в этом периоде, то естественно же, мы сами того не осознавая, затягиваем на себе какие-то э, неприятности, затягиваем на себе какие-то обстоятельства, ситуации, которые впоследствии могут повлиять даже на всю нашу жизнь. И говоря сегодня о том, что Бог хочет помогать Церкви, это ничего не сказать. Потому что на самом деле, вот когда церковь молится, Господи, ну дай нам пробуждение, ну пошли нам какое-то там движение, и все другое, это выглядит так, как будто бы Боженька сидит, и Он не хочет тебе дать пробуждение, а ты Его умоляешь, чтобы Он тебе дал. И потом Он так вот разжаловался над тобой, и говорит, ну ладно, пусть будет и у вас пробуждение. То есть на самом деле это неправда. Потому что Бог хочет, чтобы церковь была местом, куда люди приходят. Но атмосфера, которая там должна быть, именно она и отвечает за тот приход людей, которые добавляются в церковь. Потому что Дух Святой прилагает спасаемых в церкви, тогда, когда церковь находится в состоянии единодушия, и когда церковь исполняет то предназначение и призвание, которое на нее возложил Бог. Ну, и мы можем сказать о том, что Иисус тоже об этом говорил, что из-за того мир узнает, что вы мои ученики, так написано в Сентальном переводе, а в Новом переводе так написано, мир признает, что вы имеете со мной отношения, и вы мои ученики, когда будете иметь любовь между собой. Это то, что но как бы на самом деле так заезжено в нашей церкви, что мы говорим так часто о любви, отношениях, которые должны быть, но у каждого из нас есть свое представление, что такое любовь и правильное отношение друг с другом. Поэтому мы тоже это пропустим немножко сегодня, так как хочу показать вам вот эти некоторые моменты в служении церкви и служении служителей, и я верю, что это поможет многим из нас разобраться с моментами, которые трудные для восприятия времени, через которое мы проходим. Но если мы знаем время и мы видим картину, через которую мы проходим, нам намного легче реагировать и относиться к многим моментам, ну, сложностям, которые мы проходим прямо сейчас. Но скажу давайте по-другому. Вот если мы знаем, что ну, как бы человек, с которым мы просто собрались, что делаем, или, ну, как бы это муж или жена, они прямо сейчас проходят через какую-то высокую температуру. Или в их жизни сегодня, ну, прямо сейчас что-то происходит очень ужасное. Мы же по-другому к ним относимся обычно, чем если бы они были, ну, как бы в здравии, в силе, в крепости. То есть у нас же есть какие-то к ним, ну, бонусы, которые мы им сбрасываем, со счетов, которые мы к ним относимся в этот хотя бы период, снисходите. Но в духовном мире есть моменты, которые мы должны понимать, что мы видим физический мир и часто ориентируемся через физические очки и пытаемся сделать умозаключение о духовной сущности. А нужно делать наоборот. Нужно прийти в духовный мир, там разобраться со всей этой картиной, и тогда просто начинать это делать из, начиная из духовного мира и выдвигаясь у физический внешний мир. И у нас есть такая фраза, которую мы используем сегодня в определении для всех людей, и в том числе это касается в первую очередь пасторов, служителей разных уровней, как в какой церкви их сейчас называют, и это не хочу просто ну, перечислять все существующие названия, но мы говорим нет неправильных или плохих людей вообще на земле. Есть просто люди, которые не на своем месте. Есть, ну, как бы, нет плохих пасторов, нет плохих диаконов, нет плохих лидеров, нет плохих э, там прославителей, молитвенников, евангелистов. Есть люди, которые просто не на своем месте. И если я не на своем месте, то я трачу массу энергии и силы для того, чтобы ну, как бы пытаться быть тем, кем я, ну, как бы позицию, которую я занимаю, но на самом деле, ну, как бы большинство моей полезной силы уходит на то, чтобы обеспечить имидж или позицию, которую я, ну, как бы, ну, я не вырос в эти штаны, но мне так хочется одевать папы на штаны, или там мамины туфли, что я готов там намасить полкилограмма ваты в туфлю, но зато я буду в маминых туфлях. Но мы говорим просто для того, чтобы было понятно. В духовном мире вот именно так происходит. Потому что если я пытаюсь кого-то воспроизвести, скопировать, я буду всего лишь такой жалкой копией кого-то, вместо того, чтобы быть, ну, как бы маленьким, но оригиналом которого Бог хочет использовать и через которого Бог хочет являть свою жизнь и свою работу на этой земле. Поэтому мы изначально определяем для себя, что у нас есть предназначение от Бога, у каждого. И на основании Ефесянам 4 главы Бог уже поставил в церкви одних там, апостолами, пророками, евангелистами, пастырями, учителями, Всегда приводит написано к совершению святых на дело служения. Да коли все придем в единство веры, в мир полного возраста Христова. Знаете, вот Бог уже поставил, но мое отношение к этим служениям на самом деле определяет, ну, поможет это мне или не поможет. Когда-то один брат нашей церкви сказал, я знаю, что самое лучшее средство, которое используют спортсмены для того, чтобы регулировать свой вес, это скакалка. Ну, кто занимался профессиональным спортом, тот это знает, что именно боксеры для того, чтобы там взвеситься и попасть в свою категорию, они могут там, используя просто одну скакалку, в день там согнать ну, 10 килограмм лишнего веса. Просто. А один брат нас купил, говорит, я купил скакалку, но мне не помогает. Говорит, потому что она лежит, я ее не пользуюсь. И я скажу, что многим людям это не помогает, существование епископов, или там апостолов, пророков, евангелистов, пастырей, учителей. Потому что они не реагируют на то слово, которое приходит от Бога, через Богом поставленных людей. И они приходят к Богу и говорят, Бог, укажи мне на мое место, помоги мне исполнить Твою волю. И Бог присылает его на конференцию, на служение, где Бог использует, ну как бы тот шанс, возможность помочь мне стать на место, которое мне предназначено, и о котором я у Бога просил. Но из-за моего неправильного отношения или настроя и принятие, и признание даров в церкви, и призваний, которые Бог положил уже в церковь, я это игнорирую по жизни. Естественно, я и не могу этого принять. И я говорю часто людям, которые в церкви, они игнорируют пастора. Я говорю, вы сами себе могилу роете. Потому что завтра, когда ты будешь проходить через какие-то трудности в жизни, а сегодня ты игнорируешь твоего пастора, то кто ты думаешь, за тебя будет молиться? Неужели тебе такая идея посетила, что какой-то там, ну, епископ приплется откуда-то с края земли, если тебя помолиться, когда тебе нас будет? Или когда твой сын, твоя дочь будет прятать дверя? На самом деле, это работа твоего пастора. Но если ты сегодня его не принимаешь как пастора, ты не принимаешь его сегодня как ангела Божьего, то завтра ты не можешь получить помощь от этого ангела, от Бога, который тебе предназначен. И вот многие люди уже профукали свое ну, благословение, и мы говорим сегодня в нашем доме, перед лицем Божьим, что нам нужно просто разобраться вот с этой позицией, нашим отношением к тому служению, к которому мы призваны. И не все может быть мне прямо сейчас понятно, но я не должен просто делать заключение о жизни, о служении человека, который находится на другом уровне, чем я. Знаете, есть много людей, которые, ну для них это в норме жизни делать резюме какому-то служению. А вот он делать неправильно, а вот он, а вот она, а вот так. Послушай, если я там еще не был, да я не знаю даже то, что, с чем человек там встречается на том горизонте, где он находится. И мне кажется, знаете, это как, как болельщики, которые сидят возле э, телевизора с таким огромным брюхом, там трещут э, попкорн и чипсы и рассказывают, как нужно бить по мячу и так дальше. Вот так церковь сегодня, она наполнена многими такими людьми, которые он до конца поля не добежит, потому что умрет от одышки. Но зато комментировать он может все. И я верю, что пришло новое время, когда мы должны перейти от комментариев к действию, от просто того, чтобы рассказать, кому как надо, до того, как стать и сделать как надо. И вот этот момент является ключевым. И так как сегодня мы говорим ну, у нас собрание для лидеров, для служителей, то немножко как бы коснемся вот этих моментов. И давайте для начала я прочитаю вам несколько стихов из все-таки 104 главы Ефесянам, читаю в новом переводе. Это международное русское библейское общество, ну международное только. И там дальше вот он поставил вот этих пять, которые должны служить, из 12 стиха там, чтобы приготовить святых к делу служения. Для созидания тела Христа. До тех пор, пока мы все не достигнем единства в вере и в познании Сына Божьего, пока не достигнем духовной зрелости и пока не будем подобны Христу, в котором полнота совершенства. И тогда мы уже не будем малыми детьми, колеплеными волнами и носими ветрами разных учений, которые делают нас жертвами хитрых обманщиков, вводящих людей в заблуждение. Но, говоря с любовью истину, мы будем возрастать во всем, отражая характер Христа, который является главой, и благодаря которому все тело соединено и скреплено всевозможными связями, и все части его выполняет каждая свою функцию, при этом все тело возрастает и созидается в любви. То есть я верю, что это серьезное учение о лидерстве, я не говорю, что оно легкое, но оно важно. И хочу, может быть, здесь выделить сейчас, ну, как бы таких три этапа для лидерства. Они разные, но некоторым из вас это поможет правильно понимать о том, что от лидерства зависит атмосфера, которую мы имеем внутри церкви. От атмосферы или ожидания атмосферы зависит, ну, как бы группа, которую мы способны охватить. И мы знаем о том, что сегодня самая распространенная церковь, это мы называем семейного типа. Это когда ну, как бы мы делаем все вместе, мы делаем все сообща, сообща. и там есть папа, мама, дети, духовные папа, мама дети, которые все вместе делают, там есть какое-то определенное распределение обязанностей, но в большинстве случаев существует огромная взаимозаменяемость, между всеми членами э, этой группы, во всех важных делах должен быть обязательно задействованный папа, все решения проходят только через него, ну под диктовку мамы конечно, но мы пропускаем эту тему, но я говорю, чем церковь она поменьше, тем это ярче вырастет. Давайте не будем просто много так как бы этой такой аллегории сюда притаскивать, потому что очень серьезно хочу поделиться этим. И я верю, что именно, ну как бы, если взять о фактах, статистике, на сегодняшний день церкви, ну скажем, в размере, если взять европейскую или там американскую статистику, они, конечно, сильно отличаются. Но большинство Служителей, которые говорят о семейном типе правления в церкви, они сходятся о том, что это церкви там размером до 200 человек. Там есть папа, пастор, его лидерство, оно определено поведением. Он должен быть на молитвах всех, он должен быть на утренней молитве, если назначает, значит, сам там должен быть. Если э, я пришел, а там пастора нет, значит это не важно, я туда завтра уже не прихожу. Так же самое это касается вопроса евангелизации, это касается вопроса научения. Если пастор учит, я там буду, если пастор не учит, там кто-то другой учит, я туда уже не прихожу. Если туда пастор едет, я подумаю, может быть, тоже поеду. Если он туда не едет, значит, я тоже не еду. То есть все зациклено на папу. То есть он есть здесь. И я скажу, это классно. Это своего рода, но как бы это необходимо для того, чтобы научить, заквасить. Ведь мы же читаем, Иисус говорит, «Сын ничего не может творить, если не увидит Отца Творящего». В Иоанна 5 главе. Он должен увидеть. То есть все сыновья должны увидеть Отца, который делает что-то. И это нормальный процесс, когда мы, один пастор сказал, когда мы воспроизводим наш бренд, когда мы раскручиваем нашу марку. Нам нужно всем, всей семьей захватить это. Нам нужно вырисовать все ну, тонкости того, что мы создаем. И, ну как бы, вот здесь имеет место вот эта семейственность. Потому что, ну как бы, чем мы отличаемся от церкви, которая вот через дорогу? Чем мы отличаемся от другой церкви, которая вот здесь? Здесь много греха, потому что на этом этапе мы должны кому-то моду намазать сажей, чтобы белее выглядеть на яф... айфоне. Вот отсюда наш... рождается много, знаете, вирусов демонических, которые э, пришли в церковь вот на этом этапе, когда мы пытаемся сохранить свой бренд, и мы пытаемся опустить все другие существующие. Мы пытаемся доказать, что мы уникальны, что мы эксклюзивны, что мы лучше всех других понимаем Бога, знаем Бога. И мы хотим доказать, что у нас, вот в нашем эксперименте работы, мы самые эффективны. Но это неправда. Мы изначально говорим о том, что это всего лишь только трюк по защите своего собственного бренда. Поэтому, когда мы вырастать начинаем в Боге, когда мы вырастать начинаем в познании Бога, мы очень быстро уразумеем, что у нас нет права сравнивать себя или подставлять другие церкви или других служителей как эталон для того, чтобы равняться на кого-то или на чего-то. Единственный эталон, на который мы можем равняться, это Слово Божье Иисус Христос. Это, ну как бы, это мера, которая не меняется, это постоянная мера. Все другое, что люди строят сегодня, оно подлежит, как бы, измерению в отношении Иисуса Христа и Его Слова. И ни в коем случае ты не, не имеешь права, я говорю каждому лидеру, мерить себя на успешных лидеров или на успешные церкви. Кто-то скажет, но ну, Библия же говорит, взирайте на кончину святых. Вот на кончину святых надо и взирать, когда они уже при смерти. Вот как они прошли свой путь, и они уже на финише. Но не, не в процессе. Потому что когда ты будешь смотреть на весь процесс, который они проходят, то ты очень быстро сдашься. Но мы тоже упускаем эту сторону, потому что, ну, я хочу просто, пока бы... Вы затрагивая эту тему, ну, показать вам, что Бог хочет поднять нас, чтобы мы достигли совершенства. Но совершенство не бывает в том, что мы всю жизнь лежим красиво замотанные в там, пеленку и мы ровненько лежим да? и мама приносит нам дает молочко там ну скажем заботится о нас и мы так постоянно как бы только и живем между сном, принятием пищи, принятием там, ванны и опять мы спим кушаем, отдыхаем, спим, кушаем. И когда мы стали первые, агу, мама расцвела, и говорит, стоило вот это все терпеть, и потому что ребенок ей залыбался. Но в духовном мире, послушайте, есть периоды, когда ребенок спит и когда он не спит. Есть периоды, когда он благоухает после ванночки, и есть до ванночки, когда он не очень благоухает. И мы когда говорим о духовных вещах, и мы должны понимать, что мы проходим через разные этапы, и если мы не понимаем этого времени, нам будет сложно. Но я сейчас хочу вот с этой картины вытянуть главных лидеров. То есть мы говорим о лидерстве церкви и как бы о группе, которая ведет за собой церковь. То есть пастор и его команда. Особенно мы коснемся пастора, потому что для вас очень многих станет понятно ваша роль в Доме Божьем. Когда вы будете понимать, на каком этапе находится ваш пастор. Я возьму примеры. Возьму давайте Давида, возьмем Моисея, возьмем Иисуса Христа. В Старом Завете нам легче видеть это как прообразы, но Иисус Христос является для нас лучшим пример для подражания. И вот мы начали говорить о том, что вот это первая, первая модель церкви, семейная церковь, и первый уровень, ну как бы вот этой позиции пастора, это тогда, когда он находится в гуще всех событий. Он живет вместе с ними, он с ними кушает, он с ними вместе спит, его вместе он как бы радуется и вместе с ними плачет. Но я вам хочу сказать о том, что этот период, он классный. Он, наверное, самый, э, самый важный для церкви, для того, чтобы правильно иметь старт. Потому что именно в этот период мы обучаем наших детей. Вы же знаете, сегодня психологи говорят, что дети 80% информации, которой они будут пользоваться человек в зрелой своей жизни, получают в первые 7 лет своей жизни. То есть 10, 11, 12 лет школы. Пять лет университета. Весь жизненный опыт, который мы приобретаем, занимает всего только 15-20% от всей информации, которую мы заложили, которую мы приняли в первых 7 лет жизни. Вы представляете себе? В духовном мире, я скажу, что это то же самое, примерно такая же самая картинка. Поэтому очень важно, когда пастор вначале стартует и воспитывает своих сыновей, передавая им все то, что он знает. Но, как евреи говорят, первых там шесть лет ребенок, ты для него раб, следующие шесть лет он тебе раб, а потом стрела в полете. Я скажу, в духовном мире это так же самое близко. То есть есть время, когда он тебя держит, и когда, когда он тебя как бы берет из себя все, что ему надо, и родители только думают, ну, давайте скажу не родители, знаете, э, любители или как бы люди, которые хорошо относятся к собакам, на самом деле они думают, что они собаку выгуливают, но собака думает по-другому. Она думает, что она хозяина выгуливать ведет. То есть на самом деле мы говорим о том, что мы так думаем, что мы детей там, скажем, для них все планируем, но правда в том, что первых шесть лет жизни они нам все планируют. Следующие шесть мы можем как бы ими уже позаниматься, и мы можем сделать, ну я говорю, вот эта поговорка еврейская, первых шесть лет он тебе рад, ты ему рад, следующие шесть лет он тебе рад, а потом стрела в полете. В духовном мире это тоже отображение. Поэтому, когда мы говорим но ну, об этой стадии, то давайте мы говорим, Моисей лично, он с ними, он в их котле, он один из них, он получает признание, он получает авторитет, он подтверждает этот авторитет, и лидерство свое он подтверждает конкретными делами, фактами, то есть он дает им понимание, что я лично встретился с Богом, вот что подтверждает мое переживание Бога. Вот чудеса, вот пожалуйста, вот я могу руку положить и вытянуть ее из-за и ее цвет меняется. Я могу сказать, и приходят 10 казней. Я могу сделать, то есть лидерство подтверждено. Вот то, что происходит в начале, папа сильный, да? Вот, и эта стадия, она необходима, потому что люди должны знать, кто-то в этой церкви встречался с Богом. Мы должны быть уверены. У нас есть видение, у нас есть картины, куда мы идем. И это нормально. Но вот этот процесс, он не может быть вечным. Хотя многим это нравится. И вот если говорить об Израиле, то они, они с радостью, вы представьте себе, такая толпища народа вышла из рабства. Это, это ну, огромное количество. То есть по-разному называют там цифры, но, по крайней мере, мы говорим между двумя и тремя миллионами людей, вышло. Они совершили Пасху, и они вышли все из рабства, и Библия говорит, что у них, ни в одном из их 12 колен, которые вышло, у них не было больных людей. На протяжении всех 40 лет, которые они ходили по пустыне, они не умирали просто потому, что они были больны, они умирали по другим случаям. Но, Библия говорит, у них не было больных в их, в их родах, в их семьях, в их коленах не было болящих. Это благодать Божья, это благословение. Но стоило им куда-то прийти, выйти, знаете, они вот видели за собой чудеса, они видели, как море открылось и закрылось. Они уже начинают, знаете, видеть эту Божью славу. Мамы начинают выпадать, но начинается внутренний, как бы, дискомфорт. И вот, вот есть ситуация, которая, я говорю, всегда, она очень важна для того, чтобы разобраться с ней. Вот переход между одним этапом и другим этапом всегда будет сопровождаться выбросом негативных эмоций, негативных каких-то ситуаций, неудовлетворением целой группы людей, тем, что сейчас происходит. И вот Израиль идет, сзади них масса чудес. Но что начинается? Они начинают говорить, что нам мало было гробов в Египте. Ты привел нас сюда умирать. Почему? У них жажда была. И я хочу вам сказать о том, что Большинство пасторов, я отношусь к этой категории пасторов, которым легче избавиться от ворчунов и ропотников, чем разобраться с ситуацией, которая сложилась. Поэтому вот что происходит. Бог говорит Моисею, я хочу, чтобы ты уразумел. Тоже Иисус скажет в 10 главе Евангелия от Иоанна. И он говорит, э, обращаясь к моему говорит, я хочу, чтобы ты вышел из их следы, чтобы ты покинул место, где ты можешь постоянно каждый день слышать.